Я купила мист, который пахнет как By the Fireplace. Я вот такого, честно, еще не видел. Я видела, что мисты продают Lost Cherry, всякие карамельки, вкусняшки, но такие серьезные ароматы. У меня есть оригинал этих парфюмов, а также давайте попробуем сейчас, как будет пахнуть мист. Распыление, кстати, отличное. Это одно и то же. Как и что туда добавили, это прям вопрос, потому что я реально такого еще не встречала. Это пахнет буквально как духи за 15 тысяч. Я уже проверила его на стойкость, он держится на вашей одежде где-то 5-6 часов. Артикул на Wildberries я оставила в описании, копируйте с Vivi.